Музыкальная ферма от компании Simba Baby. Игрушка выполнена из качественного пластика. Размеров примерно 30 на 25. И в игрушке есть кнопка включения-выключения, ручка, удобно переносить малышу. Здесь представлена ферма с животными, фермер на стогу сена, дерево, солнышко, радуга. Также есть клавиши и нотки. Игрушка работает в трех режимах. Включаем. Зеленая кнопка переключает режимы, оранжевая дополнительная ставит на паузу, либо останавливает игру. Первый режим работы – это просто животные издают свои звуки. В этом режиме можно нажимать на клавиши и сочинить свою песенку. За фермером и за нотками в этом режиме закреплены мелодии. Переключаем режим. Во втором режиме каждое животное поет свою песню. Песенку можно нажать на паузу и далее продолжить, нажимая либо на нотки, либо на клавиши. Причем клавиши можно и ноты нажимать в любом порядке, либо только жать на одну клавишу или нотку. И третий режим. Нужно отгадать животное. Кто здесь? Собачка. И так далее. Вот такая забавная, веселая ферма от компании Simba Baby.